22 августа 2021 год. Наша стоянка на реке Большой Козырсук. Она оказалась таежной. И вот как мы расположили свой лагерь. Хозблок, в котором находятся наши провианты. Шатер, в котором мы кушаем. Паша, маши ручкой! Павел своей собственной персоной. Вчера установили баню. И сегодня у нас будет чистое воскресенье. Дрова приготовлены на вечер. Костровище. Сергей Николаевич отдыхает. Наши спиннинги. И вот хочет быть. Рыбочка вялится. Скоро дойдет. Вот такая она вкусненькая. Вчера выпал снег. Наши палаточки. Ложок. Как надо. Самарика. Под названием Большой Козырсук. Таежная, отражает поселок. Красивый человек с небольшими перекатами. Это самое вкусное свежесваренное. Как-то так.